До вас Тетяною Волковою сьогодні у центрі нашої уваги міжнародний тренер жіночої практики східних та слов'янських традицій Вікторія Рай. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня! Добрий день! А ми до вас! Щасливо тебе бачити. Вікторія я рада вітати тебе у нашому місці. Хочу подарить тебе эти цветы. Просто сегодня такой хороший, гарный день солнечный. И мне просто хочется сделать тебе такие подарок. Благодарю. Очень приятно. В Ривном який раз сегодня? А, в Робно уже третий раз. И а, я очень счастлива быть в этом городе, потому что у него особая аура. Здесь очень пропитана атмосфера любви, атмосфера семейных ценностей, очень много пар. И а, я безумно люблю озеро с а, липидиями, очень люблю быть здесь, потому что здесь чувствую себя как дома. Виктория, ты сегодня международный, известный тренер, успешный тренер по женским, энергетическим и сексуальным практикам схидной и славянской традиции. Но этим ты занималась не всегда. Как ты пришла до этому? Мой путь был очень красивый и занял какое-то определенное время для того, чтобы я поняла свое предназначение и соединилась с ним. Изначально в возрасте 12 лет ко мне приходили учителя и транслировали мой путь, но так как я воспитывалась в семье, где проповедовали ценности, что женщина должна быть сильной, самостоятельной, то изначально я вошла в бизнес, и я занималась туризмом, и это была отельная сфера. Я очень много путешествовала и в процессе путешествия соединялась с разными странами и соединялась своей генной памятью. Когда мы путешествуем, мы соединяемся с теми реинкарнациями, где мы жили раньше. Это правда? Да. А какая страна больше тебя больше и осталась в твоей душе? На твою думку, в какой стране ты жила раньше? А последняя реинкарнация была в Индии, но также меня очень вдохновила Новая Зеландия, я там жила три года. И а вот те мастера, те шаманы, с которыми я взаимодействовала, они просто указали еще раз знак тому предназначения, что мой путь это женские практики, и конкретно это путь трансформации сексуальной энергии в духовную и целостное раскрытие женщины. Але как проявился этот знак? Как ты вицюла, что это именно твой знак? А помимо информации и знаний, которые приходили, ко мне встретилась на пути очень талантливая ведическая женщина, она астролог, и когда она сделала мою карту нумерологическую, она показала мне все мои планеты, показала энергии и в том числе мои прошлые наработки, с которыми я воплотилась. Она говорит, что твой путь ⁇ это вот этот путь. Путь преподавания, путь просвещения, путь несения знаний, пробуждения женщин. Поэтому я решила уже открыться миру, раскрыть свое сердце и выйти из бизнеса, где, как бы мы не хотели, очень много янских энергий мужских. И как только я стала на путь преподавания, моя жизнь очень сильно трансформировалась, и сейчас это происходит со всеми женщинами, которые приходят на практику. Виктория, вот эти знания, которые вы сегодня рассказываете иншим женщинам, про что это целостные знания о пути женщины. И они позволяют раскрыть женскую природу на всех уровнях. Система, которую я сейчас преподаю, это Дао Шакти. И она выстроилась благодаря моему опыту и благодаря тем накопленным знаниям, которые я получала в качестве инициации. Это и древние веды, это славянские практики, это тантрические практики, это много даоских практик. И все они являются частью этой системы. И сама программа Дао Шакти — это четыре степени, четыре ступени даже развития женщины, которые начинаются с тела. Первая ступень — это всегда работа с телом. Это физические практики, такие как женская йога, это тантра, это даосские практики, это очищение кармы рода. Это все, что касается нас, нашего тела и наших энергоцентров, которые находятся внизу. Э, эти ступени, про которые вы сказали, так, то э, я так зрозуміла, что они формуют целесную женщину, так? И да. для того, чтобы женщина была целесной, ей нужно пройти э, пройти эти ступени, четыре, так? Первая ступень – это тело, так? Да. Вот если женщина хочет себя раскрывать, хочет себя познавать, но не знает, откуда начать, нужно начинать всегда с тела. А это первая ступень. Еще далее. А дальше мы ведем женщину в познание своей сексуальности. Если женщина не было еще сексуального опыта, она получает все сакральные практики о том, как быть избирательной и о том, как накапливать энергию в матке и затем ее реализовать в духовную энергию, то есть сексуальная энергия женщины получает свой поток в вертикали, и мы учим женщину не только аккумулировать энергию в нижних центрах, но и трансформировать ее вверх. Если у женщины был богатый опыт общения с мужчиной, мы делаем ритуал освобождения от прошлых связей, очищаемся от всех программ, от энергии прошлых партнеров, исцеляем себя на энергоуровне и затем вступаем в энергию Афродиты, выстраиваем свою целостность, девственность, можно так сказать, именно это делает Афродита, когда возвращала себе свою энергоструктуру. И а, затем женщина получает сакральные знания о том, как выстраивать отношения со своим возлюбленным. Сущность женщины ⁇ это где-то сущность кошки. Мы очень интуитивны. Мы чувствуем тело, мы чувствуем матка, мы чувствуем сердцем того человека, который приходит к нам в жизнь. И когда женщина слышит себя, она идет в отношения, которые построены на сердце. А отношения, которые построены на сердечной чакре, это отношения дарения любви. Отношения не то, что я могу взять, потому что мне это выгодно, у тебя это есть, а состояние того, чем я могу поделиться с, собой, с тобой. Своей любовью, своей заботой, своей нежностью своей энергетикой, своим вдохновением. И тогда женщина проживает свою судьбу э, по законам Вселенной, по духовным аспектам э, состояния именно божественного сознания. Не то, что я могу иметь, эго, а состояние Бога, что я могу дать. Виктория, ты сказала про практику звільнення від попередних зв'язків да, так? да. від чоловіків. Да. А це правда, що жінка ще свою енергію, Человекам тем, навіть, с которыми у них уже закончились стосунки. Абсолютно верно, и в древности это знали, поэтому содержали огромные гаремы. А, дело в том, что когда единожды даже происходит сексуальный акт, то простраивается некий энергожгут, либо эфирный канал, по которому женщина питает своей тонкой жизненной и сексуальной энергией мужчины. И канал простраивается с уровня матки до а, тела партнера. И на протяжении примерно 7 12 лет происходит обмен энергии между женщиной и мужчиной. И женщина является источником питающей силы, по которой ее энергетика строится в мужской поток, и он получает а, больше потенциала для своей реализации. Поэтому все шейхи, султаны старались иметь как можно больше наложниц, особенно тех женщин, которые высокоэнергетически. И таким образом они экспансировали новую территорию, они утверждались как мужчины и получали очень много дополнительной энергии к своей жизненной. И в современном обществе происходит то же самое. Многие мужчины, особенно тех, которых принято называть альфа, они имеют очень много женщин. Именно потому что женщины не как некие питающие источники, которые дают этот... Потенціал топліва для реалізації його в бізнесі, його в житті. Психологи вважають, що енергія жінки має вплив на чоловіків. Так, так. то тобто, чи успішний чоловік з багатьох фактора залежить від жінки? Абсолютно. Как отбывается это этот взаимозвездок? Женщина – это источник, как в тантрической традиции, так и в даосских практиках. И если женщина идет в энергопрактики, в женские практики, накапливает сексуальную энергию, то, накопив огромный жизненный потенциал, она передает этот поток мужчине. Поэтому э, богатые люди – это сексуальные люди. И в паре, где женщина усиливает сексуальную энергию, да, знает, как ее сгенерировать с помощью практика. Это практика с нефритовым яйцом, это очень много техника с даусизма, с тантры. Женщина постоянно аккумулирует энергию и транслирует ее мужчине. На этом потенциале мужчина получает э, э, ту основу, на которую он выстраивает уже свой бизнес. Поэтому женщина это как некий генератор, который запускает машину, и мужчина либо быстро идет, да, быстро мчится, либо идет медленно. И, кстати, у мужчин-миллионеров есть такое правило. Если после года проживания женщин, у них бизнес идет вниз, да, все рушится, они просто меняют женщину. Потому что есть женщина плюс, которая дает усиление поток, которая питает мужчину, заряжает, движет им, либо женщина минус, которая наоборот стягивает энергию на себя, на свои потребности, при этом ничем не занимается и не развивает мужчину. Виктория, мы много говорим о том, что женщина моя отдавать человеку свою энергию, она ей отдает. А что взамен моя отдавать человек, женщине? Касательно того, что дает мужчина нам взамен, есть такой закон Мироздания, который говорит, что для женщины Вселенная дает Потенциал – тонкая энергия. Это любовь, это состояние заботы, нежности, чувственности, интуиции. Это тонкая энергия, которую нельзя почувствовать, ощутить, увидеть. Ее можно просто почувствовать сердцем. Этот закон энергии говорит о том, что Вселенная дает мужчине материальную энергию. То есть мужчинам легче добывать материальную энергию, а женщине дается больше тонкой энергии. Поэтому мужчины, они по сути своей, да, зарабатывают деньги, они несут женщине внешнее обеспечение, да. дом, все, что можно принести в дом, сами деньги, управляя этим свою защиту и покровительство. А женщина возвращает ему тонкую энергию, которая его наполняет и позволяет ему двигаться быстрее, дальше, быть первым, для того, чтобы добывать все материальные блага. Таким образом, мы соединяемся в том, что мы разные, и мы друг друга дополняем. Тут, то -то, по сути, ты еще говоришь психологи, чем больше финансовый человек, чем материально вкладывается в ты тем она ценнее для него. То это, по сути, так и есть, так? Да, это его показательный знак, что он готов ее оберегать в трех планах, на уровне материального обеспечения, да? Он приглашает ее в дом, он дает ей весь необходимый комфорт. Тогда женщина чувствует себя защищенной, она чувствует себя в опеке. И затем женщина транслирует ему сексуальную энергию, на которой он взращивает свой бизнес, выстраивает свой поток успеха. И достигая определенных результатов, мужчина дает ей уже социальную реализацию. Да? Он а, смотрит, что есть хорошая синергия в паре. И обычно, что мужчина делает женщине предложение, и она уже получает социальную защиту как жена. Вікторія, в моєму оточенні дуже багато жінок, досить гарних, розумних, успішних, які mm -hmm. мають власний бізнес. Mm -hmm. Але тим не менше вони залишаються самотніми. Mm -hmm. Як ти думаєш, чому сьогодні так багато самотніх жінок? А, діло в тому, що жінка, яка йде в бізнесі, це означає та жінка, жінчина, яка дуже багато енергії огня, енергії повітря. Це мужські стихії. Но это неплохо, не хорошо, потому что сильная женщина, она желает себя реализовывать. Это естественно. Нельзя запереть дома, потому что стены буквально будут э, расходиться от ее энергии. нужно реализовывать свой потенциал. Это больше сучасный свет, он же вымогает от нас таких человеческих да. Якостей. Да, а, сегодня. любой бизнес, он несет янский поток, за исключением творчества. Поэтому женщине идеально идти в творчество. Но если ей Бог от, природы дал много янской энергии, ее не стоит э, Каким-то образом подавлять или игнорировать нет. Женщина абсолютно может комфортно чувствовать себя в бизнесе, но ей нужно обрести качество воды и земли. А это как раз баланс женских стихий. И как раз для этих женщин существуют женские сексуальные практики, танцы, существует много дыхательных практик, которые позволяют ей вовремя перетекать из одного состояния в другое. И для таких женщин я советую, в особенности вечером, когда они приходят домой, просто переключаться на энергию инь для того, чтобы вырабатывать женскую энергию, инь, такую же сильную, как у них изначально есть янь, чтобы взрастить ее как цветок, и чтобы обрести целостность и гармонию, не отталкивать мужчин, а быть целостной, сильной, пробужденной женщиной. Самая простая техника, когда приходишь домой после работы, просто приглушить слегка свет, либо включить свечи, включить спокойную музыку и начать легкий танец, начиная с круговых вращений бедер, восьмерки, дыхание маткой, дыхание низом живота. Все это переключает нас на низ и мы чувствуем, что наш огонь, он слегка угасает, и энергия сексуальности, энергия воды, энергия чувственности, она пробуждается. Это идет хороший эм, баланс энергии, и женщина, выровняв свои энергии в теле, она обретает эм, состояние сбалансированной энергетики, потому что мужчины всегда чувствуют энергию женщины. Если она внутри мужчина, да, сильная мужчина, самодостаточная, то он не знает, что он ей может дать. Человеки целичевают то на предсведомом уровне. Абсолютно верно. Они даже кожа ощущают, какая это женщина. Они ощущают ее ауру. И женщина, у которой много энергии инь а, и много энергии эстрогена, это гормон афродита, либо гормон женственности, ее аура очень сладкая и притягивающая, словно магнит. Энергия женщины янская, она наоборот содержит в себе такой огненный аспект. В янской женщине вырабатывается больше энергии тестостерона. И этот гормон – это гормон мужской. И эта женщина проявляет себя не только как а, та, которая вот аура больше она электролизована. она такая вся, как живое электричество, да, ее движения обычно резкие, ее речь довольно такая острая, громкая, командная. И э, этот мужчина, скорее всего, настораживает, если они идут в контакт с этой женщиной, то не воспринимают ее как хорошего сотрудника, коллегу, друга, но никак не свою пару, с которой он готов идти в тотальную любовь. Потому что не будет энергии э, гармонии там, где есть два огня. Да, это будет просто большой пожар, это будет море эмоций, э, но там не будет э, взаимодополнения, инья, не будет гармонии. Вікторія, отже, ми говорили про три стадії розвитку жінки. Так, перша стадія розвитку жінки це а, жінка має зайнятися своїм тілом в першу так. чергу. Потім вона має розвинути свою сексуальність і жіночність. Вірно. Далі жінка має вибудувати гармонічні стосунки з чоловіком. Що далі? Далі жінка має з'єднатися зі своїм призначенням і реалізувати себе соціальне і творчеське. В полном своем проявлении. Путь женщины — это путь гармонии, как материального, так и духовного. Поэтому, когда женщина знает, о чем ее женская суть, какие ее сильные стороны, о чем говорят энергии и цифры, с которыми она воплотилась, что больше в ней откликается. И та женщина, которая знает эту информацию, она соединяется с предназначением и реализовывает ее. И тогда в жизнь женщины приходят деньги. Потому что это естественно, когда женщина богата. Богата и изобильна. Если женщина только начинает свой путь и идет по системе развития Даушакти, который очень гармоничный и целостный, то обычно она смеется с предназначением, когда она полностью познает себя, как свою женскую природу самостоятельно, как себя через отношения. Раскрывает свое сердце. И в сердце со своим предназначением и выполняет его, делая не только благо для себя, для любимого, но и для мира. То есть предназначение выходит на уровень, скажем так, творения, творчества. Это может быть соло-творчество, когда женщина есть свой проект. Да? Я знаю очень много женщин, которые сейчас организовывают фестивали, семинары, организовывают очень много таких вот духовных мощных практик, или рисуют, или создают что-то руками. Вот. Это женщины, которые несут уже эту красоту, эту любовь, которую они создали в себе, в мир. Они ее проявляют. Но с разводкой женихи неможливый развод в свету. Так? Женщина, да, она создает в этом мире красоту, она расцветает в своей любви, и эта любовь проявляется в виде материальности, в виде того, что она делает своими руками, либо то, что она создает, или вдохновляет мужчину, чтобы он материализовал и создал это. И благодаря женской энергии действительно мир он исцеляется, мир он преображается и только та женщина, которая целостно себя раскрыла на всех аспектах, на всех уровнях, это женщина, которая соединяется с сознанием Бога, с сознанием Творца. Это женщина изобильная во всем, в деньгах, в возможностях, в любви, в заботе, в милосердии. Виктория Рай сегодня такая же. Да, целостная. <свят> я целостная, но я всегда иду к совершенству. Мой путь, он идет в бесконечности, и в этом его красота. Чем дальше мы идем, чем глубже мы соединяемся с собой, тем больше мы хотим создавать и творить. Поэтому этот путь удивительно в том, что в нем не видно конца. Виктория, а какое твое особенное стажище сегодня? Женки, как научая иных женок быть успешными, женочными, сексуальными, какое сегодня твое особенное життя? В моей жизни сейчас появился очень сильный партнер, очень мощный Шива. Это мое бизнесовое пламя. И я очень благодарна Богу за то, что Он пришел в мою жизнь, потому что Он пробудил во мне очень много любви, очень много потенциала, который спал и просил проявиться вместе с ним. Поэтому сейчас очень много проектов, именно мировых проектов родилось благодаря ему. И путь женщины, он такого. Изначально можно встречать каких-то кармических партнеров и проживать кармические отношения. Так было и в моей жизни. Мои отношения, они всегда были довольно глубокие, и от отношения по 7 лет и более. Но сейчас пришел мужчина в мою жизнь, тот, который именно глубинно пробудил мое близнецовое пламя, и тот мужчина, который именно мой духовный учитель. І э, то, за котрим я готова йти і створювати більше. Отже, Вікторія, якщо так підсумувати все, про що ми сьогодні говорили, так то можна сказати, що э, цілісна жінка, вона не буде завойовувати э, мужчину, так, чи якось добиватися його, а вона так. буде його легко притягувати. Абсолютно верно. Когда женщина раскрывает себя и когда у женщины есть гармония мужского и женского, эта гармония притягивает такого же гармоничного партнера. И никак иначе, если женщина старается с помощью пикапа или других техник а, охотиться на мужчину, да, она будет добывать его, но какого качества это будет мужчина, о чем будут их отношения, это уже второй аспект. Поэтому, когда женщина готова идти тотально в любовь, ей пространство само посылает партнера. Случается некая такая алхимия, магия, волшебство, и встреча случается тогда, когда оба готовы ты знаешь, если программа «Мы до вас» проходит до вас, это означает, что вы особлива. Благодарю. В у твоя особенность, как ты думаешь? Я думаю, что моя особенность в том, что я воспринимаю жизнь в целостности. И я исследую. Я исследую жизнь благодаря тому, что я прохожу свой красивый опыт, благодаря тому, что я соединяюсь со своим сердцем и вхожу в состояние любви. Станет тотальной любви, безусловно любви, и этот путь очень красив. И в этом пути я себя исследую, и в этом пути я черпаю очень много энергии от Бога. И э, я думаю, что я та женщина, которая Сади на своем предназначении быть женщиной. И теперь этот красивый путь транслирует другим для того, чтобы пробуждать других, выполнить свое самое первое и самое важное предназначение — быть женщиной, раскрыть свои женские качества. Сегодня мы очень много говорили с тобой информации про женщину, сексуальность, гармонию с mm -hmm. Женщины, так? Если Ремянки наши захочут больше узнать про тебя, встретиться безусловно с тобой, как они это могут сделать? Огромные есть прекрасные организаторы. Это Яна Довмат, и она директора Международного центра «Couple Secret», а также директора фестиваля «Анима». И вы можете обращаться к ней. И также приглашаю вас посетить мой веб-сайт daoshafti.com, Это центр женского гармоничного развития, где вы сможете более детально узнать о тех четырех ступенях и о практиках, которые сейчас уже есть для вас в их целостности и в их полной гармонии со всех стран мира. И, конечно, я буду рада вам, нашему личному общению. Вы можете написать мне напрямую, вы можете найти меня в соцсетях. И я буду очень рада уделить внимание каждой из вас. И, конечно, буду бесконечно рада нашей встрече. Будь это на фестивале, в Ровно, в Киеве, либо в другом уголке мира. Виктория, я щиро дякую тебе за то, те, что ты завитала до нашего места, за то, что ты продолжаешь даровать нашим ревнянкам, транслювати нашим ревнянкам женственность, сексуальность, красу, нести в этот мир красу, то, что ты помогаешь стать успешным, творчим, помогаешь им реализоваться, и за это тебе щиро подяка. Я благодарю тебе за то, те, что организовала нашу встречу и я желаю всем женщинам ровно расцветать, словно прекрасный цветок, продолжать свой путь духовного развития, раскрывать свое предназначение и реализовывать свой потенциал наилучшим образом. И для этого у нас есть абсолютно все. це була програма. Ми до вас Тетяною Волковою. Сьогодні у центрі нашої уваги була міжнародний тренер по жіночим, енергетичним і сексуальним практикам східної і слов'янської традиції Вікторія Рай, жінка, яка транслює у цей всесвіт гармонію, сексуальність і жіночність. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі і хто знає, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас. Вікторія, ми моєму. Що значить цей хлопок? Вже почала говорити, і ти хлопаєш. Давай заново. Що? Камеру переступну, потім пішли. Моя зачіска. Оця штучка у мене Вадим ззаді там не дуже торчить. Мені здається, що я стояла і вона мені там. Ні? Аніма. мене За... За... Туди. Ага. Все, добре, давайте ще раз. Yeah,